Лидия Тарасова. Невероятная история Кандыкан. Читает автор. Настоящее. В уютной кухоньке резвились озорные солнечные зайцы. В припрыжку под цветочным обоем, галопом к дверце, брюзги холодильника, да прямиком на макушку старинных настенных часов. Так, ворчали часы, но больше для важности, прежде им доводилось спешить. За этим танцем солнечных зайцев следила, сидя за круглым кухонным столиком, маленькая девочка лет 6. Он занимал ее куда больше, чем уроки вышивания, которые зачем-то затеяла бабушка. Прошлое и будущее – два конца одной нити. Тихий бабушкин голос разлился по кухне, словно кисель, загоняя всех зайцев обратно за занавеску. Вот возьмет мастерица нить и, ловко бусину за бусиной нанизывая, складывает узор. Стежок за стежком прошлое и будущее друг за другом гонятся, след в след бегут упряжками, однажды переплетаясь, да так никогда и не встретившись. И словно по книге она водила пальцем по расшитому фартуку, а после снова брала иголку, и под ее умелой рукой вырастали сочные ягодки бусины, где по одной, где целыми горстями. «А у меня не получается!» – пожаловалась внучка, отбросив в сторону свой едва начатый фартук. Бабушка тепло улыбнулась, разгладила руками брошенное рукоделие, кособокие стежки глядели обиженно. «Это ничего, приноровишься, внучка. Когда-то и я иголку держать не умела, да Уппе помогла». «Уппе?» – удивилась девочка незнакомому слову. «Уппе, моя бабушка», – пояснила старушка, «а мою Уппе ее Уппе научила, как теперь я тебя». «И тебе тоже было скучно?» «Немного», гусиные лапки морщинок рябью побежали по лицу, бабушка рассмеялась. Но моя Уппе говорила, что вышивка – это как книга, где все происходящее с нами описано, а узоры иногда и ожить могут. «Гляди!» Она взяла свой расшитый разноцветным бисером передник. «Вот люди, взявшись за локти, в круг идут, солнцу подражая. Тут олени, ветвисторогие навстречу небу мчатся. Здесь птица взлетает, зверек бежит, следы оставляя. А паук паутиной судьбы накрепко свяжет, что не расплести». Но девочка, сколько ни всматривалась, никаких людей с оленями не видела, только круги и квадраты. Слушала и не понимала, хотя у самой в глазах душа севера так и пела, но пока на незнакомом ей языке. «Хая-ная, ная-на-на, хая-ная, ная-на-на», запела бабушка колыбельную из своего далекого детства. И будто подхватив мотив, солнечные зайцы опять заплясали по кухне, выскакивая то тут, то там, а самый маленький и шустрый запрыгнул в бабушкин туесок, что на столе стоял. Да как засверкает радугой, залюбовалась девочка. «Что это так в туеске блестит, бабушка?» «А ты посмотри и узнаешь», только и услыхала в ответ. Заглянула в туесок девочка. Среди пакетиков с костяным бисером лежит обмотанный шнурком серебристых оленьих волос маленький розовый камень, а вокруг него радужные зайцы, точь-в-точь люди в танце солнца кружатся. Обернулась к бабушке, и на фартуке бисерные человечки тоже затанцевали, а с ними олени, птицы, звери. Полилась песня рекой и история, что случилось давным-давно, но по сей день отголоски ее слышны. Послушай и ты, друг.